учитывая, что в учении тибетца конкретно заявлено о замене активности шестого луча на седьмой луч, луч ритуала, порядка и магии, то седьмой постулат является как бы самым первостепенным. Звучит он следующим образом. Никто и ничто из всех живущих во времени перемен не может дать заключение о наличии как у себя, так и у своего окружения души, за исключением одного единственного аватара. Так в чем же его первостепенность? Да, давайте поговорим о седьмом постулате, как бы основном постулате, поскольку он является седьмым, заключительным и как бы интегрирующим в себе все остальные постулаты. И, конечно же, нам следует обратить внимание и на то, что да, действительно, в настоящее время, в уже эпоху Водолея, которая наступила, седьмой луч является активным. То есть именно на уровне седьмого луча и будет осуществляться преобразование, исходящее из субматериальности субстанции различного типа, и эта субстанция будет преобразовываться уже непосредственно во второлучевую. В то время, когда в эпоху рыб, как мы заметили ранее, непосредственно эта же энергия, которая не сходила из уровня шестого подлуча и второго и третьего луча, преобразовывалась уже непосредственно во второлучевую энергию. То есть мы говорим о том, что на сегодняшнее время, на сегодняшний момент, именно на уровне физического плана существования человечества и будет проявлена вся та активность духовной иерархии, о которой мы, собственно, уже много и долго говорим. И если мы, опять же, говорим об этой самой активности, то, конечно, она будет проявлена на том физическом плане, который как раз-то вот и на хлеб-то и намажешь, вот именно в то время, когда ни веру, ни различные там духовные течения прошлого на хлеб намазать было невозможно, поскольку они были, ну скажем так, больше чувственно абстрактном виде выражены, нежели это можно увидеть сегодня, в данное время, в процессе уже нисхождения и восхождения все того же седьмого подлуча, второго луча. И, конечно, начало вот этого постулата говорит нам о том, что только лишь аватар сможет и определить, и дать понятие того, что собой представляет эта самая пресловутая человеческая душа. Все остальные люди, которые сегодня находятся в основном на пути испытаний, им еще не может быть дадено полное понимание этой самой души, ибо эта душа пока что заточена в образовании каузального тела человека, в человеческой личности, и поэтому, находясь внутри, человек этой личности, этот человек не может четко дать ей, этой душе, определение, что она собой представляет. Она еще не родилась, она еще не является проявленной, она еще просто трепещет внутри вот этого самого кокона, яйца аурического, человеческого существования. Не иначе. Поэтому для всех без исключения людей эта душа пока что является еще тайной. Но о ее существовании они уже как бы подозревают. Вместе с тем они могут и не подозревать даже и о существовании этой души, могут даже находиться в ложном понимании того, что у них есть душа, поскольку они постоянно инициированы со стороны вот этой третьей части Троицы, Отца, который непосредственно активирует себя из субстанциальной реальности, там, карма человеческая находится, она является отцом всего этого человечества. И инициируя к жизни каждого из людей, проникая из субстанциальной реальности, входя в его ум,
заставляет, собственно, этот отец думать своих детей, что у них есть душа. Души у них нет, но зато у них есть карма. Довольно-таки сложный аспект нынешнего времени, который трудно разобрать по косточкам, поскольку людей всякого разного толка и ранга, их развития достаточно много, поэтому достаточно лишь сегодня одного утверждения, что вот о самой душе, о том, что она собой представляет и как она себя проявляет в человеке, может дать заключение только один единственный аватар, посвященный в это таинство, в эту саму тайну существования самой же и души. Все остальные могут только лишь догадываться. И если прочитать полный текст вот этого 7-го постулата, то мы в конце этого постулата выйдем на то, что уже присутствие в человеке души даст возможность его уму выйти на следующий уровень восприятия этого мира и дать этому миру совершенно новую науку, образование и технологии. Значит, главное в нем – это новая наука, образование и технологии, которые скрыты за пониманием человеческой души. Конечно, именно за самой душою и скрываются эти самые технологии. Давайте мы вернемся назад и поговорим с вами об эфире и вспомним еще тех деятелей человечества, которые кричат вовсю, что вот власть от них скрывает существование эфира, а эфир это та самая штука, которая нужна человечеству, и человечество без нее никак не проживет и так далее и тому подобное. Вы можете найти огромное множество комментариев к тем или иным видео, которые рассказывают об эфире не на нашем канале, а на других каналах. Но мы много раз заявляли о том, что эфир сам по себе, как энергия, является остовом, скелетом, тем самым образованием, на котором, собственно, и формируется человеческая душа. Если души нет, то говорить об непосредственно его остове человеческом, об эфире, о витальном теле, никакого смысла нет. И только лишь тогда, когда у человека проявляется душа, и он с ее уровня, с уровня этой души начинает осознавать в себе присутствие витального тела, которое создано как раз на основе эфира, энергии, которая находится в 4-м измерении. Это ближайшее к человеческому пониманию 4-й эфир энергии Будхи. И они являются основой эфирного тела человека. И на это эфирное тело человека и как бы нарастает само состояние его человеческой души. Энергии 2-го лучевого типа. И без понимания души и, соответственно, без понимания того, что является ее основой эфиром, конечно же, разговаривать об эфире и давать его понимание людям, никакого смысла абсолютно нет. Это только лишь прерогатива тех, кто действительно на сегодняшнее время стал уже посвященным. А таких, как вы понимаете, всего лишь единицы, поскольку посвящение в эпоху Водолея будет только и только групповым. А те посвященные, которые сегодня единичные, которые сегодня имеют место быть и проявляют себя в той или иной религии или веровании, все они пока что еще дают понимание и знание существования все той же человеческой души, Бога и так далее с уровня эпохи рыбы. То есть с уровня веры, но не с уровня понимания того, что действительно собой представляет сама эта душа и непосредственно, что является основой этой души, а именно эфир. То есть и наука, и образование, и технологии могут быть использованы лишь теми, у кого уже проявлены или сама душа, или есть стремление к ее проявлению. Да, вот если мы внимательно
обратимся к тому, что собой представляет духовная иерархия нашей планеты, то мы заметим, что под определенной границей как бы присутствует все обыкновенное человечество, или все обыкновенные люди, или все те, кто имеет отношение к проявлению четвертого царства природы, человеческого царства природы. А все те, кто находится выше этой границы, то есть те люди, которые находятся на пути испытаний, ученики и посвященные разных степеней, и плюс владыки невременной мудрости с непосредственно уже вхождением их в монадическое состояние и в состояние санат кумары, все это и есть наша духовная иерархия. То есть, как только человек вступил на путь испытания, то есть стал уже стремящимся, он стал стремящимся к тому, чтобы войти в состав духовной иерархии планеты. Именно в состав тех сущностей, которые действительно знают и понимают, что собой представляет этот самый пресловутый эфир, на основе которого и создана эта вся духовная иерархия. Вы это уже должны понимать. И вместе с тем, как этот самый эфир можно использовать для обычного рядового человечества, то есть для четвертого царства природы, чтобы он стал ничем иным, как ему подспорьем, некой помощью для, опять же, своей собственной эволюции, то есть эволюции четвертого царства природы. И только лишь те, у кого есть душа, то есть те, которые уже дошли до уровня ученичества и посвящений, только им будет доступны знания относительно того, что собой представляет эфир и для чего, собственно, его можно и нужно применять, как некое энергетическое существование, находящееся за пределами функционирования нынешнего человечества. Эфир – это и есть энергии, которые находятся в реалиях четвертого, и пятого, шестого и седьмого измерения. Мы говорим о четвертом, о третьем, о втором и о первом эфирах, которые уже имеют место быть проявлены непосредственно в самом глобальном планетарном человеке. Отсюда и все те новые технологии, которые непосредственно будут переданы рядовому человечеству из реалий тех, кто уже готовит себя к проявлению в пятом царстве природы и в проявлении себя в будущем уже в иерархии. То есть это сверхразвитые люди, это уже сверхразвитое человечество, которое далеко продвинулось по пути своего духовного развития, которое дало ему использовать уже те определенного рода материальные знания, которые могут быть переданы людям, опять же, только лишь под контролем их использования со стороны все того же пятого царства природы. Сегодня нынешняя элита, да, все те, которые стоят у власти, во главе государств и так далее, они не допущены к этим технологиям. И, конечно, их допустить к ним никто не может, не имеют права, у них нет разрешения эти технологии понимать и знать только лишь потому, что у них ум еще пока не доразвит до понимания этих самых технологий. Но они пытаются, они каким-то образом стараются людям внушить некие верования относительно того, что да, они правильно чем-то занимаются и развивают это состояние нынешних людей и стараются им дать что-то более новое и более важное, опять же, для этих людей. Хотя, вы понимаете, ничего важного они дать не могут, поскольку к этому важному у них нет допуска. Поэтому мы говорим о том, что вот нынешняя элита, которая сегодня существует и находящаяся в состоянии уязвимых элементов, она должна непосредственно уже сориентировать свое внимание на тех
людях, которые находятся и на пути испытания, и на уровне ученичества, и на уровне посвященных, поскольку только они смогут помочь этим уязвимым элементам не уйти в те реалии, которые их уже сегодня на настоящий момент ждут. Мы говорим о реалиях ада, да, о реалиях субстанциального мира, о том существовании человеческих личностей загробном, да, которое реально, да, существует и которое действительно имеет место быть. Вот обратить на них внимание, дать им прерогативу в их собственном развитии, в их понимании того, что действительно есть технологии будущего, как они помогут этому человечеству нынешнему войти в новую эпоху. Мы говорим о том, что уже на сегодняшний момент, а говорили мы об этом раньше, мы выдавали весь набор тех технологий, которых мы просто обратили внимание и которые просто осмыслили, как их можно реализовать. То есть мы говорим о нанотехнологиях любого типа и порядка, которые дадут нам возможность создавать уже структуры веществ с уровня нано, с наноуровня. И вот эти структуры позволят создавать абсолютные новые композиты, новые вещества, новые материалы, которые могут быть использованы, опять же, не развивающимся пока еще человечеством в будущем для его же развития. Мы говорим о бесконечных видах энергии и различных их источников, которые сегодня уже нам в принципе доступны. То есть не нужно сжигать ни газ, ни нефть, ни использовать те же самые ресурсы рек для получения все того же электричества. Это электричество получается совершенно иным способом, чем оно сегодня добывается нынешним неразвитым человечеством. И о таких способах еще в свое время говорил Никола Тесла. Мы говорим о тепле, которое сегодня еще пока для людей является весьма дорогим, и за которое оно должно платить зимой достаточно много денег. Но мы говорим о, опять же, бесплатном для этих людей тепле, которое может добываться совершенно иными технологиями и которая будет доступна уже этим людям, если они находятся в состоянии своего развития непосредственно, а не деградации. Так вот, это тепло может использоваться ими во благо. Мы можем еще использовать и дать другие технологии, которые объяснят, как непосредственно можно уже развивать само нынешнее, еще пока не развивающееся человечество в направлении понимания им пятого царства природы или духовной иерархии. Пока что без этих технологий это человечество, эти люди верят своей власти. Как только эти технологии откроются, власть отойдет уже на второе место. И здесь, конечно, сама эта же власть вступит на свой путь испытаний. Те, которые не захотят от этой самой власти избавляться, те, которые будут держаться за нее, они, конечно же, убудут субстанциальную реальность как личности, поскольку отработали свой путь здесь. Ну, а что касается тех, которые действительно поймут, что их власть была временная и была дана им только лишь для того, чтобы удержать в единстве, хотя бы искусственном, весь тот народ, которыми они управляют, теми, над кем они владычат, вот для них и откроется уже следующий путь их развития, путь движения в направлении духовной иерархии. И, как вы понимаете, собственно, сам аватар и знает, как эти технологии внедрить и как у человека дать возможность определить, в какой стадии находится развитие его души, как эту душу вскрыть, как дать этой душе возможность двинуться уже по пути своего совершенствования или развития в раскрытом виде, а не в том состоянии, когда она находилась еще пока что в коконе.
Значит ли это, что роль аватара состоит в передаче ритуала, порядка и магии посвятительства? То есть только он один является посвятителем в таинстве человеческой души, а все остальные предтечи просто декларируют истинность ее существования. Несомненно, все те пророки нынешнего времени, предтечи аватара, они все только декларируют о том, что да, человечество ждет новое время, новая эпоха и так далее. И при этом большинство из них, если не все, уверены, что вот это новое время придет каким-то чудесным образом за счет каких-то там непонятных там божественных вливаний или влияний сюда, на эту землю. Так не будет. Чудес в мире не бывает в таком глобальном понимании. Эти чудеса могут проявить себя только в локальном виде. То есть в реализации отдельного проекта, закрытого проекта, который может, конечно, быть и открыт для уже допущенных к его созерцанию пользователей, но только внутри этого проекта эти чудеса станут реальностью, хотя это не чудеса, это новые технологии, новый подход, новый взгляд на реализацию тех или иных задач, стоящих перед человечеством, и решение тех же проблем, которые перед ним стоит же перед человечеством. И вот уже когда в отдельных проектах или в отдельном проекте, скажем так, в стартапе, который мы уже готовим, мы уже имеем его, скажем так, в полном доступе, поскольку он существует не в этом мире, а находится за пределами этого мира, в реалиях 4-5 измерения, но он уже сегодня осаждается в реалии ментального типа существования человека, где мы можем по крупицам начинать его собирать и сделать в этой реальности ту область, где и будут внедряться новые технологии, создаваться новые технологии, будут передаваться знания об этих новых технологиях и их результатах людям, человечеству и распространяться среди всего человечества. Этот проект уже имеет место быть уже осажденным в ментале, если мы о нем говорим прямо сейчас. Но нам нужно лишь одно: добрая воля тех, кто действительно старается перейти своим существованием в мир духовной иерархии, и только вот эта добрая воля и даст возможность им подключиться к этому самому проекту и реализовать в его, пока что ограничениях все то новое, что сегодня необходимо человечеству. Мы говорим о новой науке, мы говорим о новом образовании, мы говорим об абсолютно новых технологиях, которые совершенно преобразуют нынешнюю человеческую жизнь, преобразуют ее в то направление, которое когда-то в свое время учителем Иисусом именовалось как Царство Божье.